Привет всем! Вот купил я вот такой вот блок питания. Что тут написано? Да. Ой. О. Теперь что-то видно. Ну так, здесь это 9 вольт, 1000 миллиампер. И плюс у нее снаружи Made in China. То есть сделано в Китае. Вот. Такой вот бесшумный блок питания я купил. Вот сейчас я его проверю. Вот есть педаль Boss. И вот такая вот гитара. Ну, и сейчас я включу свой усилитель. Вот. Как звучит гитара. У меня уже есть батарейка в этой педали. Вот нажал. И все заработало. Теперь включу вот этот бесшумный блок питания. Вот. Вставляю в розетку. И теперь вставляю его сюда. Вот тебе и бесшумный блок питания. При этом гитара работает, все. Ну почему-то какие-то шумы лишние. Не, может, конечно, у меня педаль сломана. Ну-ка проверю-ка я ее оригинальный блок питания Boss. Вот вставляю. А теперь вставляю ее педаль. О, все нормально. Вот такой вот бесшумный блок питания.